частично соглашусь, поясню. То есть наружные стены, шумоизоляция будет одинаковая, как что в одноэтажном, что в двухэтажном доме. Что касается межэтажного перекрытия, то да, конечно, когда ты в двухэтажном доме, нехотя ты все равно слышишь, как кто-то передвигается там, особенно если это ночь, у тебя комната на втором этаже, кто-то встал сходить на кухню, я не знаю, там за бутербродом и так далее. Ну, это реально слышно, и тебя это может разбудить. Конечно же, в одноэтажном доме никто у тебя по потолку ходить не будет.